Итак, здорово всем, парни. Сегодня у нас будет экскремент. Экскремент у нас связан с опорами. Дело в том, что заводские стойки, заводские опоры, дело в том, что при заводской конфигурации подвески, то есть это когда заводские стойки, заводские опоры, при проезде лежачего полицейского, при быстром проезде лежачего полицейского и каких-то кочек у нас на колени с завода пробивают частенько стойку на отбой. Происходит стук и пробивает, когда стойка пробивает, когда стойка на отбой идет. Этот стук мы сегодня попробуем устраним буквально копеечным способом за 8 рублей путем подкладывания шайб. Подкладывание шайб между тарельчатой шайбой и втулкой. Как бы этот способ очень дешевый, надо всего лишь купить 2 шайбы. И в этом способе есть, конечно, минус. У многих отрывает втулку, у многих расколачивает резинку, но тем не менее на машине 100 тысяч пробега, я уже как бы опоры 1030-35, да, наверное, 35 тысяч километров пробега я их менял, поэтому как бы уже время подходит менять опять опоры, и скорее всего я хочу ставить опоры от Гранты. Конечно, хотел бы еще поставить Гранта стойки, но почему-то при пробеге 110 тысяч заводские калиновские стойки до сих пор держат. Они не вытекают, они держат. Ну, как бы будем терпеть. Возможно, поставим просто Гранта опоры. Итак, сейчас поедем в гараж. Шайбы я уже купил, поедем в гараж, поменяем. Также еще раз хочу предупредить, это касается тех, у кого стоят заводские стойки, заводские опоры. Также, когда я менял заводские опоры на заводские, я не стал ставить грантовские опоры. Но это будет, наверное, в дальнейшем, когда развалится опоры. Также, когда я устанавливал, я очень сильно затягивал гайку на стойке. Поэтому для этих дел купил я съемник. Съемник, он многофункциональный, то есть съемники продаются для передних стоек, гайку отворачивать от штока, и для задних стоек. Вот этот съемник стоит 340 рублей, он подходит как и для передних стоек, как и для задних стоек, и также можно подтягивать рейку. Подтягивать можно рейку этим же съемником. То есть цена 340 рублей вот этого съемника, а те съемники, которые по одному, то есть съемник наперед он 220, съемник назад 220. Зачем, переплачивать, когда можно за 340 многофункциональный съемник купить и не испытывать никакого геморроя при откручивании гайки от штока, потому что, сами знаете, там на штоке под ключ на 9, и это все это разгинается, если сильно завернуто, поэтому не надо изобретать велосипед. Купили вот такой съемник, особенно те, кто сами ремонтирует свой автомобиль. И, пожалуйста, пользуйтесь на здоровье. Самое главное не потерять. Это в нашем гараже, конечно, очень актуально, потому что работа начинается с часового, наверное, подбора инструмента, потому что все везде валяется, и никогда это не кончится. Конечно, заканчивается, когда прибираешься, но опять-таки все по местам, по полочкам до первого ремонта, а потом все как обычно. Ну ладно, еще дождик, я не хотел загонять на улицу, это в гараж, но, наверное, придется. Стоимость 8 рублей всего лишь, потому что я взял 4 шайбы стоимостью по 4 рубля, итого 16 рублей. Ну, нам надо всего лишь 2 шайбы. Почему я взял 4 шайбы? Да потому что пока я доеду от магазина до гаража, я 2 потеряю. Заебись, четко. С тем учетом и, значит, купил. Что мы будем делать сегодня? Значит, нам надо отвернуть вот эту гайку. Естественно, будем отворачивать съемником, не будем мучиться. Отвернуть надо вот эту гайку, снять вот эту шайбу, подложить под вот эту тарелочную шайбу, подложить такую шайбу. И потом уже ставить тарелку и закручивать гайку. Тем самым мы поднимем шайбу от этого демпфера. И у нас... И здесь же мы тоже так же сделаем, поднимем. И с помощью этого у нас демпфер не будет касаться шайбы, допустим, при спокойной езде. И уберется
вся вибрация с кузова от дороги. Давайте сейчас посмотрим. Итак, устанавливаем, значит, съемник. Вот такой вот съемник. Это то есть для задних, это для передних. Установили. Дальше одеваем сверху головку. Берем ключ на 17, сверху держим. И ключ на 24. И тем самым отворачиваем шайбу. Отвернули. Замечательно. Вот, в принципе, вот так вот это все и работает. То есть ослабили гайку и уже потом спокойно съемник отворачиваем. Снимаем шайбу. Добавим сюда немного смазки. Ставим, значит, шайбу вот сюда. Она встает идеально. Добавим сюда на эту шайбу тоже смазки. И уже заворачиваем гайку назад. Так, ставим съемник. Также берем ключ на 17, подтянем с помощью съемника гайку. Подтягиваем гайку. Можно даже взять трубу, усилитель. Немного подтянуть усилителем. Сказочный долбоеб. Ой, блядь, лучше бы я ключ на 24 накидной купил заместо съемника. Так, вроде работает. Чуть не уничтожил кинокамеру ключами. Подтянули, хорошо. То есть видим, теперь у нас эта шайба приподнялась, и демпфер ее не касается, этой шайбы. Также идем на эту сторону. Все, сорвал. Теперь отворачиваем все это дело.
Также извлекаем эту шайбу. Также нанесем смазку. Вкидываем шайбу. Также нанес смазки на тарельчатую шайбу и заворачиваю гайку. Все, затянули. Снимаем съемник. Итак, осталось только закрыть капот и попробовать уже прокатиться. Вообще пиздец тебе будет, нахуй, да? Тима стал по-другому себя вести. Чуть поменьше вибраций стало на кузове. Соответственно, в салоне у нас поменьше что-то гремит, обшивки. Слышно, как ключи у меня бьются только об кожух. Вот такие вот, значит, шайбы установил я. Купил в автомобильном магазине. Шайба, как сказать, какая шайба? Шайба нужна нам 14 миллиметров. Это диаметр, внутренний диаметр. И 28 миллиметров это внешний диаметр. То есть здесь 14 миллиметров, а по краям 28. Значит, вот такие вот шайбы я купил. Стоимость одной шайбы 4 рубля. Поэтому, если кому-то, допустим, делать нечего или хочет немного покомфортнее ездить на автомобиле, всего лишь стоимость 8 рублей, сделайте, поставьте эту шайбу и посмотрите на результат. Кстати, те, кто уже делал эту процедуру, напишите в комментариях, помогло ли вам или нет, или у меня сейчас только от самовнушения, но судя по интернету, по многим форумам, многие это делают, и многим это помогало. Пиздобол, блядь, хачик этот. Ну что, в общем, такое было у нас сегодня видео. Посмотрим, насколько хватит нам вот этого колхоза, вот этой городьбы. Тем не менее, я думаю, что надо все-таки проэкспериментировать, потому что очень много в интернете на Drive 2 и всего остального, ну, очень много информации, но информация довольно-таки неточная, и никто не может сказать правды, у кого сколько пройдут опоры с таким тюнингом. Ну ладно, на сегодня все. Всем огромной удачи и давайте всем пока. До скорого. Счастливо.